Здравствуйте еще раз. Тема моего сегодняшнего семинара – это мое учение о Боге, процесс создания человека. В данной теме я показываю, во-первых, тот уровень, когда Бог, когда Он создает человека, Он определяет некий процесс, то есть некое действие. Да? Например, если задаться вопросом, каким образом Бог, например, перед собой поставил задачу, да, создать человека, и каким образом, например, это действие вообще происходит. Ну вот просто такая умозрительная картина, что Бог, и перед ним стоит человек, например, да? Первое действие. Но тогда человек уже создан. То есть в восприятии человека человек всегда есть. Потому что если, например, задаться вопросом, а как он выглядит, то он все равно где-то есть в информации, да, то человек всегда есть в восприятии, коли он уже есть. Также для Бога, когда он есть однотипный уровень, да, человек. То есть вот процесс создания, он выглядит не так, чтобы, например, Бог взял предположим, сделал движение рукой и начал что-то строить, предположим, да, или создавать. Это процесс действия, причем одновременного действия и восприятия, и того, что результат уже существует. Некая такая необычная ситуация, тем не менее, с точки зрения восприятия человека, это прежде всего, вообще говоря, его память. Вот память несет в себе вот эти вот функции именно, взаимодействия. Внутри памяти можно взаимодействовать с разными системами и практически моделировать какие-то системы, вспоминать и так далее. То есть чтобы построить память, нужно создать некую историю, да, развития. Если, например, есть один момент времени, то там в чем тогда вообще заключается память? Память — это есть некая система событий или некая система восприятия. Но восприятие у человека идет во времени. И если мы задаемся вопросом, как воспринимает Бог с точки зрения того, что Бог в едином моменте тоже имеет понятие памяти. То есть, если для человека это течение времени, все-таки, и при этом, чтобы вообще воспринять, нужно еще какое-то время потратить, считается так, по крайней мере, то для Бога там, где нет вообще даже никакого времени, все равно существует понятие памяти. То есть, получается, Бог в логическом, человеческом понимании всегда вспоминает самого себя, даже в тех случаях, когда вообще нет никакой информации. Да? То есть одна точка. Следовательно, процесс создания Бога с точки зрения человека, это процесс, внешний, вездесущий процесс. В таком абстрактном понимании, в теоретическом, по крайней мере. И получается, что, например, чтобы создать орган, нужно работать именно на этом уровне, то есть на уровне несколько внешнем, то есть на уровне, который, в принципе, сам орган, в общем-то, не затрагивает. Потому что если вы попадаете в орган, а как тогда вы оттуда выйдете, да, не повредив орган? Получается, что вы работать должны где-то извне. И здесь существует очень простое понятие. Память или память о том, что в данном месте есть орган соседних органов. Или знание о том, что здесь есть орган соседних органов. То есть процесс взаимосоздания, процесс создания человека — это все-таки процесс и взаимосоздания различных систем организма, даже соседних клеток. Если, например, вдуматься, почему существуют однотипные вещества вообще. Молекулярное движение создает однотипную систему. Одна молекула создает или воспринимает другую однотипно. И в какой-то момент возникает разрыв, да, Бог отвлекся. Был создан один тип материи. И когда мы начинаем идти дальше, то отвлечение же внутри Бога быть не может, он же монолитный уровень управления, единый. Следовательно, человек в себе сосредоточил, при внешнем уровне каких-то конечных действий, конкретное тело, да, автономное, сосредоточил в себе бесконечность действия Бога. То есть получается, что
так же, как вот, ну, как бы отвлечение внимания. И одно вещество получилось, еще одно отвлечение внимания Бога, и другое вещество получилось. То есть можно посчитать, сколько раз Бог отвлекся, да, в единой концентрации получается. И столько веществ возникло, разнотипных, изначально. А затем он, например, концентрируется на каком-то другом веществе, и возникает следующая система. Но следующая система, они сложнее, получается. В том числе туда входят социальные события, развитие жизни и так далее. То есть, получается, мы можем проследить путь взора Бога. Но тогда возникает вопрос, почему Бог куда-то смотрит конкретно? Почему именно так Он смотрит, да? И тогда можно увидеть, вот почему именно так устроен человек с точки зрения Бога. То есть Бог, естественно, понимает полностью, да, как устроен человек со своей точки зрения, но мы можем приблизиться к его пониманию и понять, что он устроен, ну, фактически как процесс познания Бога, то есть, чтобы Богу, ну, значит, смоделировать, скажем, процесс познания, так как он все равно все знает, получается, что он должен в этом случае увидеть познание кого-то. Тогда он познает благодаря тому, что другой человек познает просто-навсего. То есть он имеет структуру его восприятия. И у него создается уровень познания, который, в принципе, он, ну, в общем-то, такой же, как у человека. Вот, что Бог получил познание, он должен стать человеком, получается. И получить вот это познание как бы извне, да, за счет знания других. Но тогда получается, так как он знает бесконечное количество знаний, он должен, во-первых, тогда другим также передать бесконечное количество, чтобы получить следующий уровень познания человека. И как бы воспринять, да, создать себе систему следующего уже человеческого развития, но вечности. И поэтому процесс создания человека Богом — это есть процесс все-таки человеческого действия. То есть не некий там, ну там, скажем, какой-то вот обладающий какими-то такими мгновенными уровнями действия Бог берет и там чем-то рукой, например, да, как я начал с того, чем-то конкретно вот создает, а именно человеческим уровнем Бог создал человека. И когда вы начинаете вот эту структуру понимать, то получается, что а какая разница, вы же человеческом уровне тоже, значит, можете создать. Именно сам процесс создания, по крайней мере, вы можете создать процесс. Вот. И когда вы создаете процесс, то тогда процесс может при точном управлении, он может создать орган, он может восстановить здоровье, да, он может воскресить, то есть происходит воскрешение. Ну, не обязательно, в принципе, это относится только к человеку, тогда можно распространять на другие явления реальности. И вот здесь возникает принципиальный вопрос. Для Бога другой элемент реальности — это не процесс создания человека. Абсолютно, между прочим, это процесс часто бывает совершенно отдаленный. Вот человек стоит возле него, там, травинка буквально касается, там, например, его обуви, да? Но для Бога это процесс бесконечно удаленный от человека, вот эта травинка. Значит, при всем при этом, там, обувь, например, это уже процесс действия человека, это приближенный с точки зрения человека процесс. Поэтому, когда вы создаете управление, то есть управлять через процесс создания человека, здесь можно уровень, ну, как бы взаимных или отдаленных концентраций, целевых концентраций держать как бы в одном пучке одновременно. То есть можно иметь много концентраций, много систем управления и их держать как бы в одном уровне, всего лишь навсего приближая концентрации периодически к себе, но как бы оставляя их на месте. То есть вот волевым усилием приближая, но сами концентрации, сами уровни выявленных действий, они на месте, в первом действии сохраняются, потом, во втором они все больше сжимаются, в третьем еще больше. Таким образом вы доходите до уровня действия Бога. То есть когда вы синхронизируетесь с тем, как делает Бог, вы делаете правильно, но Бог делает по отношению к вам. Вот чтобы понять, где делаете вы, а где делает Бог, Бог делает вам навстречу просто. И вот когда вы четко понимаете понятие навстречу,
Вы можете, вообще говоря, ну, просто себя собирать, там, моделировать, предположим, там, форму черепа. Там. Вы можете как бы менять структуру, ну, в пределах там, человеческого образа, да, скажем, структуру внешности и так далее. То есть здесь очень пластично возникает система взаимодействия, или там вырастать, или как-то себя регулировать там. Но опять же в пределах вашей все-таки физиологической нормы, так скажем, да, ваших параметров бесконечного развития. Потому что, чтобы понять, как человек может видоизмениться, ну, именно внешне, что ли, надо просто вот именно вектор вечности, вот эту бесконечную систему внешнего света, значит, который действует на человека, этот свет нужно просто-навсего, значит, направить, ну, как бы на себя с большой скоростью. Да? Вы видите, почему у вас такая внешность. То есть каждый человек имеет внешность, которая с точки зрения его личности может обеспечивать фактически вечное именно развитие, вечную жизнь физического тела. Вот во внешность человека заложена вот эта характеристика. И когда, например, человек, ну, страдает в плане там каких-то органов, да, предположим, если там взять кусочек кожи, там повредить на пальце, почему это все как бы сворачивается? Вот если исходить из внешней системы управления, не из того, например, что да, организм имеет систему регенерации, а из принципов как бы внешних, связанных с организмом. То есть мы имеем право рассматривать процесс как автономный, но мы имеем право и посмотреть, естественно, извне. Так вот, извне это и есть взаимодействие любого органа, любой системы именно с вечным уровнем встречной информации, с вечным уровнем собственного развития фактически. Но это не значит, что вы где-то впереди, там, информационно, в данном случае, вы информация — это единая система. То есть вы говорите про себя, когда вы находитесь именно в одном месте, и у вас нет никаких там других, третьих систем, там, параллельных и так далее. Вы конкретно, как обычный человек, находитесь в одном месте, и вот именно встречное движение информации, оно дает такое понимание, что ведь информация же, она вечна. Вот сказать, что там какой-то луч или, предположим, какое-то вот движение оптическое имеет конечную величину, заведомо нельзя человеку. Он воспринимает любую внешнюю информацию как некую вечную среду. Вот можно задуматься, ну да, там светит звезда или там солнце, но вот сказать, что это светит не вечно, нельзя. То есть у человека где-то есть четкое совершенно понимание, что есть вечность, как вообще она выглядит. А если мы имеем какой-то предмет для познания, то какая разница, вечность это или там какой-то вообще предмет, можно познать и использовать для себя, ну то есть стать вечными, да, получается. Получается, что человек фактически воспринимает на уровне как бы логики тела, вот здесь вот очень четко выражена именно логика тела. То есть вот элемент вечности воспринимается как бы умом тела человека. Не то, что он там мыслит или что-то делает, пусть он мыслит, как он воспринимает мышление, да, человек, но это именно ум тела. То есть тело тоже умное по отношению, например, к душе. Вот душа может видеть ум тела. То есть душа, в принципе, может анализировать и считать, делать вывод, да, тело умно, он правильно сейчас поступил. Так же, как вы можете говорить там про как бы самого себя, да? Человек может говорить про самого себя. И то есть существует система внешнего анализа, но любая ситуация, она такова, что человек один, и он, вообще говоря, един со всеми уровнями информации. И вот когда вы видите вот это единство, есть следующий уровень процесса создания человека. Единство — это и есть создание вечности информации в бесконечном развитии от себя. То есть человек здесь может создать вечный элемент там. Потому что я сказал, что он может изучить вечность. И когда он видит вот эти кирпичики вечности, то получается, что, ну, не обязательно кирпичик, просто некие области информации. Но, в принципе, в некоторых случаях можно визуализировать как буквально обычные, ну, как бы, там, жженые кирпичи, предположим, можно визуализировать.
Вот смотрите, простой пример. Почему основное количество зданий построено на уровне кирпичей, да? Ну да, сила тяжести, оптимальная форма там, и так далее, и так далее. Если задуматься, ведь дома там часто стоят долго сопоставимые системы с вечностью. Или камни, имеющие, предположим, ближе квадратную форму. Значит, получается, что здесь, если мы аналогию проведем с уровнем именно вот этих форм, вот человек, когда воспринимает вечность, то что он видит в первую очередь? Он видит что-то подобное на образ кирпича. Здесь получается, что параллелограмм некий, который имеет часто очень, кстати, конечную, лаконичную как бы форму, то есть очень четко выявленную информацию. И если мы говорим про кирпич, то там образ кирпича можно использовать или просто области информации и так далее. Значит, если мы говорим про параллелограмм, и когда мы, предположим, имеем управление, идущее там, через звуковую форму, то мы получаем здесь то, что звук, в принципе, тоже может преобразовываться в форму, да? Элемент вечности, хотя звук там произнесен, но тем не менее, если мы делаем управление через звуковую форму, то здесь мы получаем все-таки как бы форму вечности тоже, да, например, тот же кирпич, но на бесконечном удалении. То есть динамичная форма дает вот эту структуру вечности, но на бесконечном удалении. То есть там мы видим жестко статичную форму. Вот мы, например, собрали эти кирпичики, да? Вот у нас есть строительный материал. Значит, мы что можем сделать? Предположим, можем сложить в сетку, завязать узел, там, в авоську, и пусть светит это излучение вечности на нас, и мы будем, например, греться периодически, да, тогда, в принципе, тоже полезно, но это разовое действие. Значит, но если мы, например, как бы постараемся сделать вечным тело, ну, как бы сходу сразу, да, то, в принципе, у многих может получиться, в этот момент они могут только лишь достаточно один, как бы, вот этот уровень вечности где-то наложить в нужную структуру тела, и получается, что тело в этот момент вечно. Если человек это не забывает, то есть старается запомнить, да, держит управление, то, в принципе, он столько времени, сколько он помнит этот путь, да, столько он и вечен. То есть в этот момент никакая система событийная не может ничего изменить в отношении. В этот момент он здоров, у него хорошо идут дела, то есть он может быть, например, счастлив, если захочет, и так далее. То есть он контролирует ситуацию. А он же сделал механическое действие, взял там вечность, как пластырь приклеил там на руку, и все. Получается, что вот процесс создания человека — это не всегда процесс, связанный только, например, с духовным действием или с действием души. Это часто обычная логика. И вот когда мы, предположим, задаемся вопросом, как вообще логически Бог строит человека, что там перебирает, например, какие-то детали, он что там присматривается, и как бы сидит себе и строит, да, например. Вот здесь вот получается, что элемент действия, да, начальный, он точно такой. То есть вот когда Бог, да, был ребенком, он же строил что-то, но каждое его действие строит человек. Получается, у Бога он там, как ребенок, воспринимает какие-то действия, что-то делает, какие-то перемещения фигур, там, домино или шахматы, но его любое действие — это построение человека. И вот именно в детском возрасте Бога это четко проявлено, что когда, ну, в детском возрасте имеется в виду, когда именно как человек, в человеческом детском возрасте, обычном, значит, и здесь получается, что он очень четко проецирует на систему самопостроения, на систему дальнейшего развития, на осмысление мира, да, в виде там ребенка и дальнейшие действия. Так вот, каждый человек, который в детстве помнит хотя бы один элемент того, что он что-то делал, там, начинал изучать какое-то есть, вот именно здесь важен элемент изучения, он себя в этот момент строил тоже. Причем часто явно, неявно. Он часто определял себе дальнейшие действия. И вот когда человек начинает анализировать, когда
именно в детском возрасте он начинал что-то изучать, то это очень мощный механизм фактически даже построения органов. То есть в этой системе можно органы взрослому человеку менять, ну, детям тоже. И для этого надо просто настроиться на то, что через рост, ну, детский возраст это в уровне информации, в уровне вечности это развитие. То есть вечный человек развивается, да, а когда есть элемент вечности, возникает вопрос вообще, куда он развивается, когда человек вечный, куда ему еще развиваться. Вот детство это такой уникальный момент, когда вечный человек еще и как бы куда-то развивается, ну, он растет. Физиологически понятно, он должен расти, то есть так устроена реальность. Но с точки зрения именно аспекта вот, материала, там, свойств материи и вечности, в вечности любой элемент вечный, он как бы не имеет начальной точки происхождения фактически. Вот почему человек существует всегда. Достаточно один элемент вечности рассмотреть, и получается человек, он от Бога тоже и исходит. Вот здесь четко видны линии, хотя человек рождается, например, биологическим путем, но вот там, где он есть всегда, эти линии очень четко видны. Это есть, что является начальным уровнем судьбы человека, то, что можно преобразовывать. Если вот вопрос, как изменить судьбу, да, вот именно здесь можно судьбу менять. Там, ну, имеется в виду, там, улучшать, например, да, если какие-то проблемные события, можно зайти в эту структуру и сделать управление. При этом, кстати, я вот рукой показываю конкретно это и есть та область, о которой я говорю. Она выглядит таким синеватым цветом, ее можно пальпировать, можно заснять на видеокамеру, можно ее буквально там по точкам разметить, рассчитать или там, в общем-то, посмотреть, какая она по размеру и так далее. И, значит, когда вы имеете эту четкую систему геометрическую, причем в оптике смены структуры судьбы, причем судьба это все-таки все события. Смена влияния на судьбу это не только влияние на одно событие какое-то отдельное. А если вы хотите улучшить судьбу, вы должны сразу понимать, что вы затрагиваете всю систему событий. Можно сказать так, что да, можно взять и повлиять на события. Да, при этом идет влияние на понятие такое, как в человеческом понимании судьба, но, как правило, управление считается, вот разовое управление улучшилось, ну и хорошо. А судьба, как бы она и есть судьба, да, сама по себе, и она обозначает более общее понятие. Поэтому есть управление, которое называется влияние на судьбу. Это отдельный вид управления, где затрагиваются все события жизни человека в бесконечно удаленной области. Так вот, судьба – это есть выход в бесконечно удаленную систему развития человека, бесконечно удаленную область от себя. Поэтому эта система воспринимается как судьба. Событийная линия, которая связана непрерывно и удаляется в бесконечную систему. И вот, чтобы на судьбу повлиять, надо, чтобы вот в таком логическом понимании ваш свет вашей личности, вашего физического тела был настолько и спокоен, и динамичен, то есть вы здесь и одновременно там, в свет действия, чтобы ваше спокойствие, то есть свечение возле тела, свечение на бесконечном уровне, было бы все-таки фоновым, то есть таким, как у всех. Вот определяющим параметром, как оказалось, улучшения, да, получается, нормирования позиции судьбы, есть уровень общего уровня управления. То есть у всех хорошо, у вас должно быть также лучше. То есть если вы всем нормирование делаете, значит у вас улучшается судьба. С точки зрения логики, да, можно делать всем управление, все имеют знания, меньше возможности произвести возможную глобальную катастрофу. И получается, что это есть улучшение судьбы в данном случае. И получается, что есть точки, где судьбы как бы связаны людей. Вот именно, например, чтобы не было возможной глобальной катастрофы, которая возможна, в принципе, для всех. И так далее. И вот связки судеб людей – это есть элемент этой же самой вечности. То есть концентрированная система глубокого внутреннего взаимодействия в принципе, вот как бы всех людей, радикальная вечность всех людей, но в будущем, и часто в бесконечно удаленном будущем, но правильном здесь, возле человека. Так вот, проявление человека в бесконечном будущем, это и есть форма самого человека, это и есть сам человек.
процесс создания человека, то есть так же, как у Бога, бесконечно удаленный образ организовывает самого себя. И вот эта разница, как бы перещелкивание от образа к человеку, практически незаметно для человека. Так человек постоянно практически себя самоорганизовывает. У него как маяк ориентация вот на бесконечную область. И вот стоит ему только где-то об этом забыть или отвлечься, могут быть какие-то заболевания, проблемы и так далее. То есть вот как только он видит линию бесконечности, видит это свечение, оно может быть направлено там, на сердце, например, первичное, на какой-то орган, или просто восприниматься умозрительно, так скажем, то нормально. Стоит ему только где-то заняться бытовыми делами, и он начинает часто отвлекаться. Но, тем не менее, человек должен заниматься бытовыми делами, должен отвлекаться, понятно. И поэтому здесь существует уровень, который у Бога, он выглядит как принцип саморазвития следующей системы. Да? Бог создал человека, какую-либо систему, животного, и дальше идет саморазвитие. И вот уровень саморазвития — это есть присутствие Бога в виде следующего действия. Например, в биологическом виде, да, и уровень возможного действия дальнейшего. То есть для бесконечного развития любые животные, растения, там, да, люди, они находятся на равном статусе контактности, общения. Ну, в телепатии вот можно говорить с любой системой и, ну, по крайней мере, понимать, да, если можно сказать, что это разговор, и входить, в принципе, в диалоговую систему. Можно регулировать. Почему хорошо диалоговая система? Вот есть некая информация, да, словесная или какая-то, она видно, как она развивается и идет к вам, видно, как произносится слово, но вы можете взять и остановить поток, и он вас не затронет. Слово произнесено, но оно вас не коснулось. Все, вы сделали управление событиями. И поэтому получается, что почему первично, удобно, что первично было слово. Если слово хорошее, пожалуйста, пусть оно приходит, у человека хорошее событие. Если оно, например, отрицательно несет информацию какую-то негативную, да, для человека, для его будущего, человек может просто уклониться или сэкранировать эту фразу. Все. Фраза не достает человека. Поэтому в процессе создания человека очень важно, чтобы внешняя информация была управляемой. Но тогда он должен четко выделить свою собственную область, внутреннюю, где он сам находится, что он будет делать. Человек совершает много действий, он не обязан постоянно концентрироваться, там, думать и что-то там изобретать для того, чтобы постоянно находиться в системе активного управления, да, как все время что-то профилируя. Но есть ситуации, когда это надо делать, но вот чтобы это делать постоянно, нужна причина. То есть либо он излечивается, либо какие-то сложные события. Но ведь естественное состояние не должно отличаться от уровня управления. Естественное состояние человек тоже должен спастись. Он тоже должен технологически это, в общем-то, лучше воспринять, чтобы такое состояние передать другим. И получается, что когда мы делаем управление именно в вечное развитие, то здесь вот именно то, что идет от бесконечного будущего к нам, это тот уровень, который фактически, например, при лечении заболеваний вам нужно, чтобы человек был здоров в какое-то время, да, конкретное. И вот идущее из бесконечного будущего, это есть уровень, который регулирует человек, но уже в уровне собственного умозрительного действия, то есть даже не действия души, например, да, как таковой в оптике, а именно умозрительное с точки зрения следственной системы ума. То есть вот ум может предпринимать совершенно различные действия, и получается, что это несколько уже следственный элемент. То есть считается, что тело, дух, сознание, а есть действие ума логического типа. Так вот, действие ума, вообще любого логического действия, скажем, какие-то процессы, должны приводить к однотипному уровню управления. То есть у Бога любой процесс, во-первых, фокусируется всегда в структуре любого действия, во-вторых, он всегда приводит к управлению с многорезервным уровнем, с бесконечным фактически уровнем. То есть его бесконечный первичный уровень дает управление и идет проецирование в бесконечное действие. Конечно, здесь понятно, что любой элемент может быть преобразован по структуре
значит, ну, как бы дальнейшего управления, да, то есть, но кроме человека, вот человек совершенно свободная личность, и человеку можно только научить, и все. Что-то заставить, это нереально для вечного развития. Он должен научиться, и вот здесь вот возникает такая задача, как бы, при создании человека нужно рассмотреть уровень системности, как бы, именно обязательности создания человека. То есть любой человек должен уметь, вообще говоря, системно создать другого, там, то есть помочь другому в событии, потому что, чтобы понять, как помочь в событиях, улучшить, надо рассмотреть, как Бог создал данного конкретного человека и какие события перед ним расположил. Но тогда, чтобы вот этот процесс создания, хотя бы именно процесс понять, ну, как некий, как бы, технологический цикл, так скажем, здесь нужно, в общем-то, обязательно, ну, понимать с точки зрения, как бы, получается, логики, с точки зрения логики человека, который хочет, ну, здесь развиваться, с точки зрения логики окружающих людей. Вот, ну, то есть системность вырисовывается именно логически. То есть, и почему именно логически? Потому что есть именно принцип системности в самой логике. И когда вы, например, практически ставите задачу управления, то есть уметь управлять в любых ситуациях, при этом что-то делать много дел, там, каких-то дел, где нужно концентрироваться, да, и так далее. Здесь возникает вот этот вот именно уровень непрерывности действия. То есть в любом действии, значит, вы получаете фактически, скажем так, бесконечный уровень управления. Этот бесконечный уровень дает вот этот цвет, значит, ну, там, вертикальный, такой светло-голубой. И этот цвет, он, в принципе, есть как пространство постоянного управления. То есть как только вы в него вошли, то любое действие, то есть любой уровень создания человека, это есть уровень уже, ну, как бы, следующей работы. То есть человек находится в управлении, он все время держит управление на себе, то есть все время он оздоравливает, все время помогает по задачам каким-то основным, а на каком-то более отдаленном уровне, например, значит, он еще делает управление целевое. То есть есть целевое управление, и как бы вот это вот целевое управление фактически, ну, осуществляется через промежуточный уровень постоянного тоже управления человека. То есть пространство, в котором действует человек, является пространством его управления в текущем времени. И это очень, кстати, удобно, потому что человек находится в системе управления, как есть уровень просто концентрации, можно сконцентрироваться, получить действие. Да? А можно, например, войти в пространство управления, и за счет того, что вы находитесь в этом пространстве, вы постоянно улучшаетесь. Но когда вы улучшаетесь, там что-то у вас излечивается, если есть какие-то проблемы со здоровьем, или улучшаются события, вы их как бы внутренне контролируете, да, например, там, с уровня селезенки, можно выбрать какой-то орган и контролировать, или, значит, поджелудочной железы, например, да, можно как бы уровни рассмотреть, что поджелудочная железа, например, действует там в прогностике, можно взять информацию, значит, за 15 лет до события, а селезенка, например, там за 7. То есть можно прямо посмотреть, как этот цвет идет в будущую систему развития. И когда вы видите вот эти вот светоуровни, которые идут к вам из будущего и касаются каких-то органов, то вот именно структура органов, взаимодействие органов, это есть то, каким образом человек взаимодействует с будущим. То есть, чтобы что-то вылечить, нормировать, нужно посмотреть, как ваш уровень развития стыкуется с будущим, с вечным будущим. И это будущее, еще самое главное, надо еще уметь четко исследовать. В вечном будущем все равно элементы развития, они таковы, что есть конкретные места, конкретные задачи. И вот когда мы видим развитие как бы вектора света до бесконечности и с одного, например, капилляра человека, да, то мы уже тогда приходим уже именно к тому, что создание человека это есть как бы продукт его собственного мышления фактически, и спроецированный там на все метагалактики, на все
органы, на все связи, клетки там, и так далее, и так далее. И в конечном итоге мы получаем, да, самого себя, просто вот процесс, когда мы наблюдали, и как в различном состоянии там, автономной системы типа клеток, этот процесс должен быть на уровне информации. Для чего Бог дал человеку мышление? Да? Значит, потому что в мышлении можно дискретные системы иметь, а в реальности человек монолитен. И получается, что, ну, если задаться вопросом, а что может быть кроме мышления, да? Можно ли вообще что-то делать, если нет мышления? Значит, но в принципе это такой вопрос, он своеобразный. Можно что-то делать, например, человеку, скажем, но при этом он четко может взять и в этот момент ничего не думать, да, например. Ну как вот воздух набирает человек и может опуститься под воду. В этот момент он не дышит. Значит, и может терпеть какое-то время, потом дышит опять. То же самое можно взять, например, мысль сконцентрировать, положить куда-то и, например, там считать, что в этот момент нет как бы активного процесса мышления. И получается, что но действие совершается, и тогда получается, что, во-первых, для этого нужно хороший уровень контроля, чтобы вот так сделать. Это можно научиться, в принципе, иногда недолго, просто надо поставить задачу. Взять и управлять мышлением. Есть мышление, или там можно скомпенсировать как-то этот процесс следующим действием, то есть как бы делать структуру, значит, ну, похожую на мышление. То здесь получается, что если мы, например, значит, сделаем такое управление, что смоделируем структуру, похожую на мышление, значит, получается, что мы можем, в принципе, моделировать уровень управления такой, что бы мы ни делали, если мы держим управляющую систему в качестве как первичной, да, опорной точки управления, то любое действие приводит именно к улучшению следующего действия, к улучшению там, макроуровня. И вот здесь получается, что процесс создания человека – это уровень, когда действие, даже такое, которое не проговорено, например, да, которое не существует, что ли, с точки зрения объективных систем, это действие находится в оптимальном уровне развития. То есть непроявленное действие, это еще один из законов создания человека, именно в плане процесса, то есть именно как бы последовательности, да, временной. И, в общем-то, здесь мы еще что можем рассмотреть, что уровень как бы вот следующего действия, да, первичного действия, это уровень, который создается и Богом, и человеком. То есть если мы в процессе создания человека видим, что как бы один уровень, который имеет человек, например, да, он ну, может там быть активным, он может быть управляющим, и если правильно делаем, он всегда является управляющим. Но вот именно присутствие Бога вот, в управлении видно тоже как действие все-таки света. И когда мы, например, смотрим на процесс создания человека именно с оптической величины, то здесь получается, что сама оптика, она такова, что управление может быть в какой-то момент очень разреженным, то человек производит управление, потому что действует Бог, а в какой-то момент есть действие человека. То человек видит структуру, значит, собственную, да, физического тела, и в какой-то момент он видит, что на него действует Бог. То есть как бы идет управление действием Бога. И вот это вот естественное управление, то есть естественное действие человека, и, например, ну как бы он считает, что это, человек считает, что это естественное действие, а действие Бога это все-таки уже помощь, как бы внешнее, да, действие. Но ведь Бог создал человека, для Бога нет внешнего действия по отношению к человеку. Значит, для Бога любое действие это и есть действие создания в том числе. Следовательно, Бог может находиться ну, в действии, да, в процессе создания внутри человека. Но следующее, так и есть, следующее каждое действие это есть
процесс фактически создания человека как бы, ну, в следующем времени для Бога, но уже следственные, причинно-следственные, не мгновенные как бы на уровне информации, а именно причинно-следственные. И когда мы рассматриваем это именно когда Бог, значит, делает управление и процесс как бы мгновенный, все время он на себе берет, значит, что ли, вот этот уровень именно управления, когда он в реальном времени как бы создает каждую микромолекулу с точки зрения человека, да, самого человека, это один процесс. А вот еще есть причинно-следственный, где внутри человека видны структуры именно такого вот и бесконечного, и конечного действия. То есть мы видим, каким образом нужно сделать управление, чтобы там, например, понять внутренние органы, чтобы суметь их оздоровить, если надо, там, и таким образом перейти на структуру, когда вы можете оздоровить, например, целиком сразу все тело, да, физическое. То есть здесь получается, что мы вот именно в процессе создания человека можем выделить мгновенное действие и действие, например, там, дискретное, но причинно-следственное. Да? Может быть, не дискретное, а просто, в общем-то, причинно-следственное действие. И получается, что когда вы видите вот эти процессы, и специально я так их сделал, что расположил в разных как бы системах информации, чтобы показать, что в момент действия всегда существует область управления, и вы можете в этой области находиться, все время находиться, значит, но при этом, значит, разница вот этой управляющей области от обычного уровня мышления в том, что она реально влияет на события. Вот чтобы эту систему показать, нужно в процессе создания человека заложить уровень следующего влияния по отношению к самому человеку. То есть физическое тело человека влияет или за счет управления, мышления, да, но при этом все-таки существует такой уровень, что нам нужно именно само действие, да, само действие, сознание сделать управляющим. Тогда мы получаем некую такую закрытую, так скажем, сферу, внутри которой происходит вот это вот, ну, как бы упаковывание информации разного типа, толка. То есть мы можем не обозначать на одном уровне все действия, но можем их понимать там в бесконечном будущем или сейчас. А понимание в бесконечном будущем, такое явление существует, вы видите вот этот уровень информации, идущий на вас из бесконечности, и там получается, что этот уровень, он в принципе такой, что значит, здесь мы имеем, ну, фактически, так скажем, некое свойство, что ли, когда вы можете описывать процесс какой-то, да, сложный, который не поддается, может быть, описанию, вот как начальное действие описать до создания человека. В принципе, я это пространство показал, оно существует, но вот его, чтобы описать, нужно говорить, значит, системами, которые начинают развиваться, потом они как бы с информацией, ну, как бы куда-то исчезают. То есть мы ставим фразу, а потом ставим следующую фразу. И фразы могут быть дискретными, но они могут работать в одном и том же пространстве, можно в одном и том же пространстве ставить фразы, а следующие куда-то раз, они как бы исчезают, но имеется в виду, что система, она, конечно, никуда не исчезает, но идет рассеивание системы, и вы стоите перед задачей построить все с самого начала, включая структуру восприятия, структуру действия, структуру там, управления по связи, например, различных объектов реальности, структуру построения там, речи, событий, да, и так далее. И вот тогда возникает такой элемент, что такие структуры, конечно, у человека есть изначально, например, человек может там, материализовывать на самом деле вот, некие системы там, в событиях или в виде вещества. И при этом просто вот постоянное управление — это есть вот то, что является перескоком от одной области к другой в управлении. То есть я могу задать одну область управления, проговорить, да, а потом, не проговорив, может быть, логически всю линию управления, хотя я ее рассматриваю, быстро перескочил на другую систему, показываю другую. И вот уровень между двумя системами — это есть уровень, процесс постоянного управления. Там, где существуют как бы перескоки между различными системами управления или целевыми системами, это есть ваш уровень управления, который не требует специальной концентрации. То есть, если есть, например, понятие, например, да, управление через специальную концентрацию, то, в принципе, конечно, должно быть понятие
что управление без там какой-то специальной концентрации, то есть само по себе. И вот здесь получается, что сам процесс создания человека — это уметь объединить дискретные системы, которые как бы часто логически не объединены. Они возникают, делается управление, они как бы рассеиваются. И, значит, такую вот логическую, что ли, систему управления или какую-то иную объединить в структуру причинно-следственную. То есть вот взять две разрывные фразы, да, в управлении и суметь из них сделать причинно-следственную систему, то вы уже оптимизируете свои события. То есть это, кстати, один из методов. Например, есть две молекулы, Бог взял их, там, свел и получилась следующая система, следующее вещество. И получается, что когда мы говорим о непосредственно там причинно-следственных связях, когда мы говорим о том, что, например, дискретные системы, да, начинают работать так или иначе, то мы видим, что существует область, которая вообще не несет там первичной информации. Вот процесс создания человека здесь как бы еще не происходит, или он здесь не нужен, потому что человек уже создан. И вот эта вот область, она наиболее как бы сильно часто действует на структуру человека. То есть область взаимодействия с той областью, где человек еще не создан. И получается, что вот в логике, например, чем больше людей, тем меньше таких как бы неопределенных, да, областей, и тем по закону взаимозависимости энергии там, развития, тем получается больше материи для какого-то действия. То есть, например, чтобы получить некую материю, информацию, да, оптическую среду, свечение достаточное для какого-то действия, нужно это свечение фактически как бы воссоздать в бесконечном будущем и получить фактически такую систему управления, что бесконечная величина помещается в конечную. Вот чтобы эту систему воссоздать, нужно, в принципе, чтобы вот цель управления, да, например, была постоянно визуализируемая. То есть для чего мы делаем совмещение бесконечно-конечной величины, для чего мы делаем совмещение каких-то абстрактных величин, каких-то светооптических систем друг с другом, выражая это, например, словами там, и так далее. То есть, когда мы в процессе создания человека начинаем видеть вот эту вот как бы линейную логику управления, то есть для чего мы делаем управление от одного уровня к другому, то в принципе мы можем создать любую систему до уровня ее организации. То есть можно сформировать восприятие человека уже на конкретную систему действия, на конкретную систему развития. То есть мы можем совершенно четко сказать, что человек, который, например, значит, хочет последовательность событий собрать как бы из ничего, да, то есть, он, например, посмотрел, что существует возможность создания дискретных областей, да, что эти области, в принципе, значит, могут работать более эффективно, если причинно-следственная связь между ними установлена. То вот в самом процессе создания человека мы видим, что вот создание каких-то уровней там, письменности, да, каких-то цифровых систем, какой-то реальности, это есть все-таки вот как бы часто мгновенное чье-то действие. Ну, как бы, если посмотреть чье, то это, да, действие Бога, но мы можем увидеть, что есть как бы распознание вот именно этой ситуации, как действие Бога распознается, например, там, вами, как действие Бога распознается, ну, предположим, на уровне, значит, другого человека, да, и когда вы начинаете видеть, каким образом, вот уже вот в результате этой лекции в качестве семинарского действия, начинаете уже как бы усилием воли видеть, каким образом действие Бога вами распознается в процессе создания человека, то вы практически, естественно, видите управление событиями в полной мере, причем так, что эти события, ну, в принципе, управляются совершенно точно. И вот логика абстрактная, да, где явления не соединены, то есть они могут быть различны, можно сказать, одно слово, второе, третье, и это разные системы управления, объединяются в систему внутреннего действия, в систему организации
будущего для вашего организма. То есть как бы вы себе разряжаете таким образом пространство и создаете себе пространство для реализации. То есть любые системы обозначают систему целевого управления. Что система действия логическая, что система действия как бы абстрактная, да? Что система просто мышления или система бездействия. И вот в процессе создания человека, когда вы видите уровень души, который в себя включает все эти системы, то все, вы вполне можете сказать, что вы можете быть самовоосознанным. То есть вы можете создать такое управление, что ваш организм будет вам полностью понятен, события полностью под контролем, и тогда вы добиваетесь совершенно корректного целевого управления. На этом я сегодняшний семинар заканчиваю. Спасибо большое за внимание.